Александр Городнецкий. Когда метель за окнами шальная свирепствует, нередко, иногда учительницу нашу вспоминаю, войною опаленные года. Она 100 раз твердила нам когда-то, голодным ленинградским пацанам: всегда любите родину, ребята. За что любить, не объясняя нам. Был муж ее в 37-м расстрелян, а мать ее в блокаду умерла. Любите родину, ведущую нас к цели. Любите родину и все ее дела. Она болела тяжело под старость, ушла ее седая голова. И все, что от нее теперь осталось, вот эти лишь наивные слова. Я к ней несу цветочки на могилу и повторяю по 100 раз на дню: любите родину, покуда будут силы. За что любить? Увы, не объясню.